Здравствуйте, зрители канала ветеринарной клиники Биовет. Тема этого видеоролика – кошка чихает. Чихание является естественным физиологическим рефлексом организма, его защитой. Чихать кошки могут для избавления от различных частиц, попадающих в носовую полость. Чихание у кошки может быть безобидным, например, при попадании пыли в нос и пройти быстро и незаметно, а может быть и признаком серьезного заболевания, признаком инфекции и инородным предметом носовой полости и даже признаком наличия раковых образований в носовой полости. Наиболее частой причиной чихания у кошек являются инфекции верхних дыхательных путей. Инфекции могут быть бактериальными, грибковыми и вирусными. Как правило, в таком случае симптоматика не будет ограничиваться лишь чиханием, а будут нарастать такие симптомы, как кашель, насморк, повышение температуры тела, затрудненное дыхание. Еще одной распространенной причиной чихания у кошачьих является аллергия. В этом случае, как правило, кошка чихает и трет нос, может присутствовать насморк. При подозрениях на аллергию нужно как можно скорее выявить аллерген и устранить его. Основными причинами появления у кошки аллергии являются плесень, пыль, цветочная пыльца, сигаретный дым, химия, моющие средства, порошки, освежитель воздуха и прочее. У некоторых домашних питомцев иногда может возникнуть аллергия на кошачий наполнитель для туалета. Чихание у кошки может наблюдаться при бронхиальной астме. Основным симптомом будет не только чихание, но и кашель. Наиболее частая причина появления астмы – длительное воздействие на организм кошки сильных аллергенов. Чихание при раковых заболеваниях, при лейкемии чаще всего сопровождается чиханием с кровью. Лечение чихания кошек напрямую зависит от причин, которые вызывают чихание. При грибковой инфекции необходимо будет применять противогрибковые препараты. При бактериальной инфекции врач подберет антибиотики. При вирусной инфекции придется прибегнуть к противовирусным средствам. При инородном теле в носовом проходе потребуется механическое извлечение инородного предмета. При аллергической реакции и астме первым делом назначаются антигистаминные препараты. При астматическом приступе необходима кислородная терапия. При раковых заболеваниях лечение оперативным путем, химиотерапия, лучевая терапия. Будьте внимательны к своим питомцам. В случае непрекращающегося чихания или чихание сопровождается другими признаками недомогания, обратитесь за помощью к ветеринарным врачам. Подписывайтесь на канал ветеринарной клиники Биовет, оставляйте свои вопросы и комментарии, ставьте лайки. Всего вам доброго, до свидания.